Маленький медвежонок неуклюже пытался пробраться через кусты, смешно сопя от усердия. В желудке урчало от голода, а мамы все не было. Она уже давно ушла на охоту, но до сих пор не вернулась. Медвежонку стало страшно, вдруг с мамой что-то случилось. Да еще и все ближе стали слышны какие-то непонятные звуки, становясь все громче. Из-за этого шума зверек и решил выбраться наружу из своего убежища. Он так хотел есть, что желудок, казалось, прилип к спине. Но вокруг из еды не было ничего, что ему бы подошло, и он осторожно отправился в путь, сам не зная куда и зачем. Когда очередные густые заросли расступились перед ним, открылась полянка, залитая солнечными лучами. Было тепло. От бессилия хотелось спать. Малыш почти потерял сознание, когда краем глаза заметил движение зверя, который, не моргая, смотрел на него и тяжело дышал от испуга. Кроха вздрогнул и закрыл глаза. Потом он почувствовал, как его взяли за загривок и понесли куда-то. Путь был неблизкий. Мирное покачивание укачивало. И последнее, что запомнил медвежонок, были странно сложенные деревья. Федор Иванович прожил в этих краях последние 15 лет, с того времени, как вышел на пенсию. Военный летчик не хотел оставаться в городе. Они с женой давно мечтали перебраться поближе к природе. Денег от продажи столичной квартиры хватило и на покупку жилья в деревне, и на солидные ремонты. Обустройство, в отличие от большинства местных домов, в избе бывшего военного, и вода, и газ, все удобства и даже больше. А вот во всем остальном семья ничем не отличалась, очень быстро обзавелись хозяйством. Корову брать не стали. А вот птичье поголовье удивляло даже бывалых. Куры, утки и гуси всех возможных мастей и пород тут чувствовали себя как дома. Теперь только стоило позаботиться об охране, и не только от людей. На окраину деревни часто наведывались лисы, а в особо студеные зимы могли заглянуть и серые хищники. Старый друг посоветовал доброго пса, и Федор Иванович отправился к нему в город. Так во дворе появилась Герда, роскошная длинношерстная лайка. Щенок быстро рос, поражая умом и сообразительностью. Собака быстро запоминала всякие команды, а иногда и сама принимала решение, как поступить. Как только подросла, Федор с женой стали брать ее с собой в лес за грибами и ягодами. Они отправлялись на протяжении всего сезона. Так прошел год. Со следующей весны Герда стала пропадать. Сначала ненадолго, а потом могла уходить со двора на целый день и появлялась к вечеру. Как только поняла, что это вызывает недоумение у хозяина, сменила тактику. Теперь она садилась с ним рядом и долго смотрела в глаза, не отрываясь, ждала, когда он ее спросит. «Ну что, Гердушка, на что так смотришь? Или скажет. Что-то хочешь сказать?» И тогда собака вскакивала, бежала к калитке и долго крутилась у нее, пока Федор Иванович не открывал ее. А та со всех лап мчалась в сторону леса. Для лайки такое поведение было необычным. Хотя можно было списать на то, что верный друг фактически вырос в лесу, отправляясь с хозяевами на долгие прогулки. Со временем к этому привыкли. Соседи даже бывало полушутя обращались к собаке, видя, как та возвращается из лесу. «Ну что там, Гердушка, есть ли белые уже?» Прошло еще немного времени, и, как заложено природой, пришла пора Герде стать мамой. Долго пришлось искать подходящую партию, но все же нашлась в области такая же порода. Пополнение ожидали с волнением. Первый раз все-таки. Соседи переругались между собой, становились в очередь за будущими малышами. Всем понравился спокойный нрав и цепкий ум красивой породы. В назначенный день Герда привела 4 малышей, 2 девочки и 2 мальчика, точные копии мамы. Уже будучи крохами, они поражали красотой. Герда оказалась заботливой мамой и ни на секунду не отходила от потомства. Щенки росли не по дням, а по часам, окруженные любовью и заботой пушистой мамочки. Преданная собака попросилась в лес. Федор отпустил, ни о чем не беспокоясь. Столько времени Герда ни ногой со двора, умаялась около своих малышей. А как вернулась, даже не заметил. Заглянул в сарай, все на месте, полный порядок.
Только через пару дней обратил внимание, что вроде не так что-то в собачьей семье. Поначалу даже не понял, что именно. А когда присмотрелся, ахнул. Под боком у Герды стало на одного щенка больше. Раньше было 4, а теперь 5. Даже жену позвал. Хозяин думал, что-то со зрением у него не так. Но и Ира руками всплеснула. Точно 5. Как такое возможно? Даже окрас похожий у всех. Приподняли малышей по очереди и только тогда поняли, что новым членом семьи стал маленький медвежонок. Долго думали, откуда мог взяться. Объяснение было только одно: сама его собака и принесла в тот день, когда в лес бегала. Ведь все было как обычно. А тут такая прибавка. По деревне гуляли слухи, что в здешней местности появились браконьеры. Охотились и на медведей, и на оленей. Там шкуры, там рога. А вообще не брезговали всем, что попадется. Лесничий недавно новый пришел, пока еще не совсем в курс дела вошел. Да с территорией не ознакомился. Вот и воспользовались удобным случаем поживиться. Так, видать, и получилось, что медведицу убили, а малыш остался. И как только рука поднялась. Все ведь знают, что в это время года у медведиц потомство рождается. Так нет, не остановила их эта жажда наживы. Оказалось сильнее. Подумали, да и решили оставить медвежонка. Ну не вывозить же его в лес в таком малом возрасте. Он от силы пару дней там сможет прожить. Охотиться не умеет. Да и дикого зверя полно, с удовольствием им кто-нибудь полакомится. Немного подрастет и станут приучать его к лесу. А пока пусть живет здесь. Медвежонок мало чем отличался от щенков, такой же смешной и неуклюжий, и преданно привязанный к Герде. Так и росли все вместе. Как только стало возможно, понемногу стали выводить на прогулку. Медвежонок ковылял рядом с приемной мамкой по опушке леса и жадно втягивал в себя новые запахи. А та старалась, что-то показывала, учила. Скоро из всего потомства только Топтыга и остался. Щенков разобрали, и всю свою любовь Герда отдавала последнему приемышу. Бывало и лапой грозила, если не слушался. Но в основном вылизывала жесткую шерстку и обнимала. Хотя с каждым днем сын становился все больше. Наступило время, когда Герда попросилась в лес снова. Рядом с ней потрусил Топтыжка. С тех пор их совместные прогулки стали частыми, но они всегда возвращались. Пока однажды собака не вернулась одна. Фёдор с женой поняли, пришло время отпустить дикого зверя. Животным виднее, когда правильнее всего это делать. Видно, научила его приемная мама всему, что сама знала, передала опыт и отправила во взрослую жизнь. Правда, потом долго скучала, не отрываясь смотрела в сторону леса, но на прогулку не просилась. Постепенно жизнь вернулась в прежнее русло. О том, что у них был малыш-медвежонок, стали забывать. По-прежнему ходили в лес и занимались хозяйством. Герда еще раз родила потомство, а потом отказалась принимать ухаживание. Еще и не старая была, но отчего-то так решила. Каждый раз, когда они ходили по грибы или ягоды, собака надолго пропадала в дремучем лесу, но возвращалась и, казалось, была счастлива. Всегда знала, где их искать, и вообще складывалось ощущение, что она всегда держит их в поле зрения. Это они просто ее не видят. Только спустя пару лет довелось семье вспомнить о медвежонке, но не совсем обычным способом. В ту осень рано пришли холода. Заморозки еще не схватили землю, но в воздухе пахло морозной свежестью. Лето выдалось дождливым. Люди спешили насобирать на зиму грибов, которые еще были в лесу. Поздние подосиновики и белые встречались подальше, приходилось заходить глубоко в чащу. Фёдор Иванович с женой не стал исключением, и каждую свободную минуту они пропадали в лесу, а потом сушили, закатывали и солили собранный урожай, чтобы через пару дней отправиться за новой партией. И себе будет на зиму, и детям можно передать. В городе нигде такого не достать. В тот раз сами не заметили, как забрели слишком далеко. Верная Герда в этот раз пришла к ним раньше обычного и вела себя очень странно, выглядела обеспокоенной, нервничала.
А хозяева так увлеклись тихой охотой, что внимания не обратили. Пока Федор Иванович не срезал очередной боровик и не поднял глаза от земли. Поднял и обмер всего в десятки метров от них стоял матерый волк. По покалыванию веток около него бывший летчик сразу понял, тот не один. Неподалеку вся стая. Обычно серые хищники не ищут встречи с человеком и не нападают первыми. Это только в страшилках рисуют волка кровожадным и злым. А на самом деле это умный и осторожный зверь с четко организованной семьей, где каждый знает свое место. Что заставило на этот раз нарушить правила, Федор не понял. Может, они слишком далеко зашли на территорию стаи, может, зверь был зол на них из-за браконьеров, которые периодически появлялись, чтобы нанести ущерб поголовью диких зверей, а может, вожак учуял собаку. Можно было только догадываться. Да и не это сейчас было важно. Как бы то ни было, дружелюбных чувств хищники к ним не испытывали. Следовало быть готовым ко всему. Герда приняла боевую стойку, оскалилась и негромко зарычала, предупреждая, что будет защищать своих людей. Глаза вожака сверкнули совсем недобро. Кто знает, чем бы закончилась неожиданная и жутковатая встреча, если бы позади Федора Ивановича с женой не раздался громкий треск ломающихся веток. Только Федор подумал, что это их смерть, наверное, как мимо промчался кто-то очень большой и громкий. Это был медведь. Он и так был огромен, но когда встал на задние лапы, и вовсе показался монстром. Краем глаза бывший военный заметил, что Герда не испугалась и не ринулась защищать людей. И тут его осенило. «Это ведь ее приемыш!» Тот, кого она так заботливо принесла из дремучего леса и выкормила своим молоком. Кто играл во дворе вместе с другими щенками и получал такие же удары лапой, как и все остальные. Так вот куда постоянно пропадала Герда, бегала в лес проведать своего приемыша. Для всех он был большой и страшный, а для нее щенок, которого она любила и воспитала. Щенок, который не забыл доброты и не знал другой мамы, кроме той, что его вырастила и которая сейчас вместе с ее людьми нуждалась в его помощи. Устраивать сражение волки не хотели, и Федор пришел потом к выводу, что они все-таки оказались на территории стаи. Громогласного рева бурого медведя и готовность собаки встать на защиту хватило, чтобы волки покинули поляну. Только сейчас старый летчик понял, что по лбу стекает пот, а руки предательски дрожат. Зато медведь этого не замечал. Огромный хозяин леса радовался встрече как щенок, кружился на месте и издавал нежные звуки, от которых дрожали кусты. А Герда норовила лизнуть и обнюхать, убедиться, что с ее ребенком все в порядке. Как завороженные люди смотрели на то, что происходит. Для медведя эта собака стала мамой и спасительницей, и теперь пришел его черед отблагодарить за все. Через пару минут парочка рванула в лес, ненадолго остановившись на краю поляны. Топтыга внимательно посмотрел на Герду, а потом на людей. Казалось, он хотел показать, что и их он тоже помнит и не даст в обиду. Потом они скрылись в гуще леса, и через час Лайка догнала их уже сама. Ее малыш остался где-то там, в глубине чащи. С того дня Федор Иванович больше не переживал, когда Герда отправлялась в лес. И хоть верная собака была уже далеко не молодой, летчик знал, там, среди густых зарослей и буреломов, живет тот, кто никогда не оставит ее в беде. Понравилась история? Ждем ваших лайков и комментариев. Подписывайтесь на наш канал. До свидания!